Надо измерить угол. Включаем, подносим, фиксируем и получаем результат. Высокая точность, погрешность 0,2 градуса. Есть сильный магнит. Удобно крепить к металлу. Имеет режим относительного измерения. Шаг 1. Обнуляем угломер. Нажимаем на Zero. Шаг 2. Измеряем угол. Шаг 3. Фиксируем. Нажимаем Hold. Контроль ошибки установки. Есть автоповорот экрана. Ну и, конечно, удобный размер. Влезет в любой карман. Я думаю, это лучшее устройство, когда